Приехали в ЖК Крокус Сити. Здесь получается... Здесь какая проблема? Клиента что-то свистит, да? Шум фильтра. Приехали исправлять это. Город Астана. А как сюда переехали 3,5 года? Да, 21, да? 23 это. Может быть, сейчас воду наберем, да посмотрим? Да. Семиступенчатый, это Piro Pro. Классный фильтр, по идее. Американские имена. Ну да, хороший фильтр. Это насос, он сейчас воду всю выльет. И есть модель. Сейчас он такой 250, 250, 260. 250, 230, да.